Я решил участь в школе, посмотрел ансамбль танца имени Выходила первой девушка Людмила. Я все посмотрел телевизор, думаю, все, капец, это будет моя жена. Все, загорелся сразу, надо, значит, попасть в ансамбль Вирского. Поступил я в студию, все, попал в ансамбль танца. Так потихонечку начал там, заигрывать своей жене будущей. Ми познайомились саме в цьому театрі, коли ми навчалися в театральній студії при театрі оперети. Ми настільки довго е, живемо в театрі, скільки стільки в сім'ї. У нас перша робота була, яку ставила Валентина Івановна Зімня. Вона грала Настіньку водовіллю в цьому біда від ніжнього серця, а я Сашеньку. Вона розказала що в мене було два випуски, і е, в обох випусках, хто грав Настіньку і Сашеньку, стали сімейні пари. Ну, ми познайомились на фестивалі в Харкові. Первый раз я увидела еще до этого соревнования. Я, мне, конечно, не помню. Я очень сильно за него болела и запомнила его. Если не буду щирий на сцене с партнером, даже не с человеком, то это выглядит непрофессионально. Если актриса или актер играет какую-то роль, он должен быть закоханным у своего партнера. Но настоящее кохание – это совсем другие вещи. То есть мухи отдельно, котлеты отдельно. Там, где нужно показать чувства, эмоции, конечно, лучше, когда эти чувства не наигранные, а вот они... Проверенные. Да. Дело в том, что у нас ну, манера совершенно разная. Вот. И я считаю, что мы будем лучше танцевать с его другом, с которым он спят на Мы уже ну, привыкли. Мы привыкли другим людям. Другой партнер, то есть чужой тебе человек, ты где-то сдерживаешься, где-то можешь ему не так высказать, как своему. Что ты он мне, что ты вечно что-то не так делаешь, я ему тоже... Пусть тебе скажет родной человек, как бы замечание, чем, кто-то другой, лучше его исправить раньше. Инкулы спринимаем нормально порады, когда говорится от чистого сердца и с любовью, а инколи, звичайно, и ображаемость. Я ее не критикую. А я критикую. Конечно, я сначала поддержу, но потом кажу, що ти там смог би лучше станцевать. Вот. но що там ні, ні, ти плохой выход сделал, Ні, такого ніка ніка. Ну яким нормальний чоловік терпів би там, щоб дружина приходила щодня з роботи в одинадцять один вечора. Або коли, наприклад, у нього вихідний день, а в дружини в це, цей в час є денна вистава і вечірня вистава. И у нас никогда не было каких-то таких глобальных сварок, мы никогда не паковали чемоданы, никогда не разъезжались. На паки паковали чемоданы, и разумею, на гастроли. В командировках и везде проблем меньше. То есть как бы семейная пара, муж с женой, все, они вместе, все хорошо, то есть они друг друга контролируют, все нормально. То есть они не потерялись. То есть наоборот это приветствуется всегда. Я знаю, чем скорее ты уедешь. Тем мы скорее вечно будем вместе. Как я хочу, чтобы уезжал. Как я хочу, чтобы ты скорее вернулся. Возьми меня возлюбленной с собой.